Divan üstünü cöndeteceğiz. Не мешай, не мешай. Дай им поиграть. Они сейчас подружатся. Карачик. Divan üstünü. Ну смотри, уже не обращают, они привыкают друг к другу. Хана. Будут ходить играть сейчас. Он сам боится его. Видишь, он играется. Держи его. Ну, ребенок совсем, видишь? Был бы взрослый, давно убил бы. Оставила ребенка, смотри. Ой. Смотри, Джанерки, Джамбута оставила ребенка. Они кушают, да? Ну ладно, идет. Сейчас друг к другу привыкнуть и все. Забирай его.